Часто мы даже не догадываемся, что за эффективными лекарствами не обязательно идти в аптеку. Многие из них уже есть в нашем доме, стоят в горшках на подоконнике. Например, плющ комнатный, хидера, который прекрасно помогает избавиться от кашля. 5-6 листьев плюща аккуратно срезаем, измельчаем и заливаем стаканом кипятка. Оставляем на 15 минут, процеживаем, принимаем по 1 столовой ложке 3 раза в день перед едой. Настой обладает отхаркивающим и противовоспалительным действием. Вскоре кашель пройдет. Будьте здоровы!